особливого. Добавления. Мир сейчас, как в доброй сказке, весь украшен дождь и серпантин, под мерцание огоньков бенгальских тихо стает старый год, как дым. Сказка ложь, давней на нем, добрым девицам урок. Музыка будет. Дело было к вечеру, делать было нечего. Не спешили к ужину дамы незамужние. Загляделись на закат, расходиться не хотят. Меж собой говорят. Говорят, что будет бал. Нас никто ведь не позвал. Танцы, музыка и смех, и сюрпризы там для всех. Кабы мне туда попасть, отдохнула бы я сласть, поплясала бы, попела, платье б новое одела. Ой, да куда тебе? Сиди, телевизор вон. Гляди, там бомонд весь соберется, избранные, как ведется. Я сказала... Третья девица молчит, ничего не говорит. На сестриц своих девица удивляется, а сестрицы продолжают возмущаться. Я сказала и пойду. Там хоть буду на виду, жениха себе найду, под венец я с ним пойду. Правильно. Ой. Придумала. Откуда мужики там словно чудо? Женщины? Ну, целая там рать. Мужиков там не видать. Было бы их хоть штучек пять. Было бы что бы выбирать. Но кто сказал, что там нет мужчин? Тут лишь девица сказала, дверь тихонько застонала. Сажают за свой стол и вопрошают. Ой, вы гости, господа, долго ли ездили? Куда? Ладно, за морем. Откуда? И какое в свете чудо? Братья говорят в ответ. Мы
Объездили весь свет. Лучше, чем в России нет. Светишь, вот какое чудо. За морями, за лесами, за широкими полями. Деревенька там стоит, возле плюсовых ракет. Клубик есть там небольшой, там живет народ простой. Все затейники такие, озорные, шебутные. Деревеньку там и тут косницами все зовут. Вот туда и мы, друзья, отправляемся не зря. Вам спасибо за хлеб-соль. Ну а нам туда добраться и по дороге не набраться. Царь вошел, и пошел, вот и пошел.
поодаль я стоял, но случайно услыхал ваш серьезный разговор. Очень тонкий был забор. Здравствуйте, девки. Все сидите и во все уста трендите. А не знаю, что про вас. Рассказать мне сей же час. Хороша, дурна ли весть? Только вот за эту весть, если эта весть будет снова не бог весть, вам тогда за эту весть лет на 8 можно сесть. Есть деревня, там народ замечательный живет. Клуб там есть, там будет бал, новогодний карнавал. Женщин целая там рать. Ну вот мужичков всего штучек 5. Вот хотим попасть на бал, но билетов Бог ну не дал. Вам Бог ума не дал. Коль меня не пригласили. У меня билет спросили. А у вас есть билетик? Нет, контрамарка. Да и к тому же не одна. Тоже мне нужна жена. Ну-ка, Манька, путь сюда. Принимайся за труды. Рви из темени волосы те, которые седы. Ну а те, что не седы, те укладывай в ряды. Да полегче гребешком-то. У меня там не сады. Что чесать, тут лысый черт. Коли лысину печет. А тут твой каждый волосок можно взять весь на учет. Паричок тебе нужен. И на кой тебе жена? В этом возрасте нужна. Ведь тебе же как мужчина, извиняюсь, грош цена. Ты меня не зли, и конфликт со мной не дли. Мне вчера вон из Парижа гильотину привезли. Коль волосев я лишен, но жениться я должен. Шах персидский тоже лысый, да. А имеет 40 жен. Да. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Не что я в интимном плане ярко не потяну. Если б я была царица, говорит одна девица, вот устроила б я бал, новогодний карнавал, елку диву нарядила, припасла б сластей корзину и позвала бы гостей из соседских волостей. Удивила, право дело, молвила другая дева. Хватит, детки, вам гундеть. Мне бы шубу переодеть. Паричок-то я уж найду. Вы ж, девчата, одевайтесь, как придется. Thank you.
нас такой затейник. Не затеял бы чего, а то потом ищи его. Ой, да ладно, это ж царь. Он же власть. Нагуляется сегодня власть. Женщин куча здесь. Уж, наверное, не дадут ему пропасть. Будет всласть он здесь гулять. Ну, где ж наш царь? Очень рад, что в этом зале деда все-таки узнали. Его кузину нарядили и на праздник пригласили. И от меня, Снегурочки, примите поздравления всем-всем желаю счастья, удачи и везения. Пускай зимой и летом живет любовь в сердцах, искренние чувства, и смех, и блеск в глазах. С Новым годом! С новым счастьем!